Виталий Кличко решил поздравить с днем рождения президента Украины Владимира Зеленского. Сегодня день рождения нашего президента Владимира Зеленского. Мой брат тоже Владимир, но он не Зеленский. Он для меня больше. Но и Зеленский не меньше. А оба они, как сиамские двойняшки. Поздравляю и брата, и Владимира, но не брата. Глубоко, трогательно, я бы сказал, запоминающийся. И видно, что от души и от большого ума.